В эфире канала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Перемирие на Донбассе. С 20 июня до 10 утра 27 июня Украина прекращает огонь в зоне проведения антитеррористической операции. Такой приказ отдал президент Петр Порошенко во время своего рабочего визита на Донбасс. За время перемирия террористам предложено сложить оружие, а те, кто этого не сделает, будут уничтожены. Как сообщили в штабе АТО, до 27 июня боевые действия будут носить только ответный характер в случае нападения боевиков. Сейчас я отдаю приказ господин генерал о прекращении огня по времени до 10 часов 27 июня 2014 года. Выполняйте. Мною отдан приказ всем военным подразделениям, всем подразделениям Национальной гвардии, Министерства внутренних дел, пограничникам, батальонам теробороны, об остановке огня. Мы очень надеемся, что этот приказ будет услышан и будет поддержан всеми участниками конфликта, всеми, кто сегодня взял оружие я надеюсь, что этот исторический шанс, когда мир будет возвращен на землю Донбасса, он будет использован. я надеюсь, что этот исторический шанс, когда мир будет повернутый на землю Донбасса, он будет использован. Мы мы пригласим на каждый блокпост наблюдателя ОБСЕ, именно для того, чтобы зафиксировать, если где-нибудь совершено нападение и применено оружие против украинского военного, украинские военные сразу же имеют право ответить огнем. одразу же право давать вогонь в о деталях мирного плана президента международной общественности рассказал посол Украины в ООН Юрий Сергеев. Документ состоит из 15 пунктов и предусматривает гарантии безопасности для всех участников переговоров и освобождение от уголовной ответственности для тех, кто сложил оружие. Также планируется создать 10-километровую буферную зону на российско-украинской границе. И гарантируется коридор для наемников, чтобы те могли покинуть страну. Они должны сложить оружие, освободить заложников и расформировать незаконно вооруженное формирование также мирный план президента предполагает децентрализацию власти проведение досрочных местных и парламентских выборов создание рабочих мест возобновление промышленности и социальной инфраструктуры региона Основные элементы этого плана ⁇ гарантии безопасности для всех сторон переговоров, прекращение военного противостояния в Донецкой и Луганской областях, создание необходимых предпосылок для возвращения к гражданской жизни людей сегодня является стратегической задачей номер один. Лавров и президент Путин выразили готовность поддержать план президента Порошенко. Таким образом, мы ожидаем, что Россия, по крайней мере, не наложит вето на этот план в Совете Безопасности. Петр Порошенко встретился с жителями Светогорска и переселенцами из Славянска. Он рассказал им о мирном плане и пообещал, что в ближайшее время начнется восстановление домов, разрушенных во время боев. И все работы будут вестись за счет государства. А сегодня Петр Порошенко посетил главный военный в госпитале в столице. Там он вручил награды военнослужащим, которые пострадали во время АТО. Президент высоко оценил мужество и героизм воинов. По его словам, они продемонстрировали, что в Украине зарождается Настоящий украинский дух. Генеральный секретарь Совета Европы Торбьёрнг Янгланд поддерживает план президента Украины по урегулированию ситуации на Донбассе. Он подчеркнул, что это важный шаг в направлении крепкого мира и стабильности в Украине. Также в Совете Европы порекомендовали срочно разработать план помощи беженцам. Как отметил комиссар Совета Европы по правам человека, многие из переселенцев находятся в различных санаториях, но к зиме потребуется более основательное решение жилищной проблемы. Поддержку мирного плана Петра Порошенко выразила и Германия, как сообщается в коммюнике немецкого правительства, в субботу Ангела Меркель выразила надежду, что план положил конец страданиям жителей восточных регионов Украины и призвала всех участников конфликта придерживаться режима прекращения огня. Кабинет министров Украины поддерживает мирный план президента Петра Порошенко и сделает все возможное для реализации тех пунктов, которые находятся в компетенции правительства. В частности, Кабмин уже сейчас готов начать восстанавливать инфраструктуру, воды и газоснабжение, электрообеспечение на освобожденных территориях, а также возобновлять работу органов власти и обеспечивать правопорядок. Во время объявленного перемирия правительство намерено выплатить пенсии, зарплаты и другие социальные платежи тем людям, Людям, которые они получали их из-за действия террористов. Соответствующее поручение премьер-министра Арсений Яценюк уже дал главам МВД Минфина и Минсоцполитики. Вооруженные силы и другие силовые подразделения выполняют приказ президента Украины об установлении контроля над государственной границей страны. Об этом сообщил официальный спикер СНБО Владимир Чеповой. Напомню, в субботу генерал-лейтенант Виктор Маженко отрапортовал Петру Порошенко о том, что в 18.30 на кордоне был установлен режим обороны. А глава государства приказал начать вторую фазу мирного плана, который предусматривает установление режима контроля. Между тем, в СНБО имеется информация, о том, что Россия готовит провокации. На территории Российской Федерации поблизу... На территории Российской Федерации, вблизи села Миллерово Куйбышевского района Ростовской области, обнаружена военная техника, в том числе танки с украинскими опознавательными знаками. Вблизи которых замечены военнослужащие, одетые в униформу вооруженных сил Украины. Целью этого могут быть провокации на территории Украины или даже России. Лидеры сепаратистов отвергли мирный план Петра Порошенко. Разоружаться и уходить с территории Украины они не собираются. По мнению глав псевдореспублик, план о прекращении огня больше похож на ультиматум. Складывать оружие мятежники не будут до полного вывода войск из бунтующих регионов. Ну, мы, во-первых, сами еще не признаем вот эти выборы. Мы не участвовали в выборах президента, поэтому для нас он не является президентом. У нас своя независимая республика. Слаживать оружие здесь никто не собирается до полного вывода войск или истребления личного состава украинских наемников. Террористы взяли в плен шестерых полтовчан в поселке Должанская Луганской области. Активисты везли продукты для украинских пограничников и военнослужащих. О задержании сообщила одна из плененных женщин. Она позвонила на мобильной дочери, но подробности рассказать не успела. Как сообщили в управлении МВД Полтавской области, террористы требуют от украинских военных сдаться. Иначе угрожают расстрелять заложников. Сейчас милиция устанавливает личности задержанных и прилагает усилия по их поиску а также просит граждан не выезжать самостоятельно в места боевых действий. Неизвестные вооруженные люди на БТРах и грузовике с символикой ДНР ворвались на территорию шахты «Комсомолец Донбасса». Угрожая оружием, они положили сотрудников админздания лицом вниз и забрали у них мобильные телефоны. Террористы также изъяли почти весь автопарк шахты и вскрыли два банкомата. Часть бандитов заблокировала дорогу, из-за чего на работу не смогла попасть вторая смена шахтеров. Это около восьми сотен человек. И когда люди попытались пройти через кордон, ДНРовцы открыли стрельбу – Возмущенные горняки заявили о намерении провести митинг в знак протеста. Боевики продолжают нападать на силы антитеррористической операции, несмотря на объявленное перемирие. Об этом сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Со вчерашнего вечера террористы обстреливали минометами пункты пропуска Изварина и Успенка, причем стреляли в сторону Российской Федерации. Неспокойно прошлой ночью было и возле Краматорского аэродрома, на горе Карачун, у Амбросиевки, около Рубежного и Славянска. Все нападения террористов были отбиты, жертв со стороны сил АТО нет. Мид Украины начал расследование в отношении вчерашнего инцидента на границе с Российской Федерацией в районе пункта пропуска Должанский. Об этом сообщает пресс-служба ведомства. Речь идет о ранении российского таможенника. Напомню, боевое столкновение с сепаратистами произошло накануне вечером в рамках восстановления контроля над госграницей. Боевики вели огонь из минометов. В результате разрыва одного из снарядов был ранен российский таможенник. Генеральная прокуратура Украины также начала уголовное производство по статье «Террористический акт, приведший к тяжелым последствиям» относительно нападения на пункт пропуска из Вари на Луганской области. Там накануне террористы применили огнестрельное оружие и минометы, в результате чего шесть пограничников получили ранения. К этому часу это вся информация и далее еще свежие данные о финансовых показателях. До встречи на БТБ.